Сьогодні тут лунають дзвінки дитячий сміх, панує святковий настрій стараннями міжнародного благодійного фонду Карітас України в Святогірську до Дня захисту дітей відкрився центр опіки дітьми вимушеними переселенцями. Протягом червня в рамках нового проєкту ще п'ять подібних просторів дружні до дитини розпочнуть свою роботу в шести містах України. Такі центри будуть відкриватися в місті Славянські, Святогорській, Харка, Дніпропетровській, Одесі і Києві. Фінансова підтримка Київ і Одеса – це Каритас Австрии и остальные города это католическая служба при поддержке финансового правительства США. Проект стартует 1 июня и Светогорск это начало открытия. Сегодня здесь самый первый центр открывается. В цілому в рамках проєкту Карітас України більше півтори тисячі дітей, що були вимушені разом із батьками залишити рідні домівки в зоні збройного конфлікту на Донбасі, можуть розраховувати на професійну соціальну психологічну допомогу та корисне дозвілля. Передбачається, що простори дружні до дитини функціонуватимуть до кінця 2015 року. Кожен з шести центрів набирає чотири групи по 25 дітей, які зможуть безкоштовно відвідувати заняття двічі на тиждень. Наш центр прийме перша сміна 100 діток. Детки будут от 3 до 12 лет. Первая половина дня мы будем принимать с 10 до 13.00. Детки будут 3-6 лет. С ними будет работать 5 аниматоров. Деткам будет оказана психологическая помощь, если нужна. Включена в программу арт-терапия, много развлекательных. И вторая половина дня с 14 до 17 детки будут 7-12 лет. Мы создаем пространство дружественное к детям. Действительно, в этих пространствах дети смогут не только весело проводить время, но и что-то новое для себя узнавать. И в то же время сама основная задача ⁇ это все-таки... Их адаптация к тем условиям, в которых они оказались и проживают сейчас уже некоторые почти больше, чем полгода живут здесь в Светогорске. И поэтому вот места компактного проживания для них очень важно, чтобы у детей была не только занятость, но и развитие. Важно, дети боятся, дети боятся хлопков, дети переживают. Не всегда могут дома рассказать. В садике в игре в основном показывают это. Большое внимание на арт-терапию, чтобы они в рисунках могли свой негатив. А машинок военных у нас не будет, ни пистолетов, никакой военной тематики, ничего детям не напоминать ни в рисунках, но ну, если сами рисуют, чтобы видели, с чем работать, на что делать. Такі центри це комфортний простір для спілкування, відпочинку, навчання та самовираження, дітвори, затишні гральні кімнати, простори, актовий зал, доброзичлива атмосфера, веселі та чуйні аніматори, просто дружні до дитини, є все, що необхідне для розвитку, приємного дозвілля та психосоціальної допомоги. Постараємося всім чим зможемо ліквідувати цей стрес, цю травму, Ми будемо розлікати дітей, щоб вони чим-то займалися, чим-то були зайняті, щоб було весело і добре з нами. Ми хочемо віддати все. Все, все, то тепло, которое есть у нас для них. У нас будет как бы физическая активность, это игры на воздухе, когда детки будут в самом начале дня к нам приходить, мы будем играть с ними на улице. затем у нас есть комнаты определенные, это у нас есть просто обычные спокойные игры с игрушками для деток. Есть у нас также театральная комната, там будет, мы будем всякие сценки, спектакли ставить, также с участием деток. Творчество, рисование, лепка, мозаики, то есть ну, все возможные игры, которые мы можем. Також така ж кімната для маленьких діток. Першими відвідувачами центру цього дня стали діти з батьками з різних куточків Донбасу. Для більшості з переселенців такі осередки дитячого світу чи не єдина можливість отримати потужну підтримку, кваліфіковану консультацію та розраду для малечі. Отже, на подвійне свято 1 червня вони завітали з гарним настроєм та щирими сподіваннями. Нам прийшли надіємося, е, що здесь нам допомогуть організувати дитячий досвід на літо. Ну, может быть, какие-то вопросы помогут решить в... социализации, адаптации в детском коллективе. Ребенок ваш проявляет какие-то вот страхи, тревоги по поводу положения? А, ну, сейчас это прошло. Вначале, конечно, были игры, связанные с градом и так далее. И сейчас уже это прошло. год уже тут в школе отучились, и немножко полегче стало. Тория замечательная, все хорошо, нам нравится. Тебяagrest? Думаем, да, будет хорошо, деткам. Каким настроением сегодня вы пришли в этот центр? Ну, с хорошим. уж надо поднимать настроение. Вот мы и стараемся. С хорошим, конечно. На что надеетесь? Что надеетесь получить? Какую помощь? Развлечь ребенка, конечно. Это в первую очередь. отличить ее от этих а, бытовых проблем, от войны, от этой, от всего такого негатива. Перед сном ложится спать, говорит, мам, когда закончится война? Говорю, скоро. То подожди, еще чуть-чуть, скоро. Ну, как бы так вот и начинаем разговаривать с ней на эти темы, чтобы ну, объяснять, что все это там, где-то далеко от тебя находится. Чтобы безопасность. Да, что сейчас безопасность. А что вот самое важное для вас сейчас? Ее улыбка. Самое главное. Да, улыбка своего ребенка. сейчас, чтобы закончилась побыстрее война. Проте море позитиву та щасливих миттєвостей отримала дітворам, що вже скучила за святковими дивами. Тож театралізована вистава, рухливі ігри та запальні танці з казковими героями, а також повний сюрпризів, «Веселий експрес принесли дітям на село до радість та втіху. Отже, перше знайомство з центром дозвілля та реабілітації справило на малечу незабутні враження. Сьогодні стріляне да. красиво. А что больше всего приглянулось? Что понравилось? Мне понравился клоун. Мне больше понравилось, ну, герой сказок. Хотелось бы тебе сюда? Ходить. Да. Почему? Ну, потому что... Потому что здесь игры. Очень рада, что сегодня так много детей, и они все дружат между собой с разных городов. Ты будешь сюда ходить? Да. И я думаю, что мы здесь со всеми детьми подружимся. Какое впечатление от центра? Что ты хотела бы здесь увидеть? Что, что Чтобы мы здесь занимались творчеством, играли в веселые игры. Детям бы хотелось в свой праздник. Чтобы настал мир и все поехали домой. Для «Карита с Украины» это не первый проект, спрямованный на допомогу семьям с детьми такой категории. Тоже Международный благодейный фонд сягает новых горизонтов, тирюючи задумы за допомогу закордонных партнеров. Мы планируем, что этот проект будет продолжаться до конца 2015 года. И естественно, было бы неплохо, если бы такие центры существовали вот на постоянной основе. Поскольку в рамках этого проекта в эти центры могут быть приглашены не только дети переселенцев, но и дети из кризисных категорий. То есть это из малообеспеченных, социально незащищенных семей, даже местные. Но сейчас мы говорим о новых проектах, которые нуждаются, скажем так, в реализации. Наши доноры ищут средства для того, чтобы новые проекты можно было запустить в жизнь. Сегодня праздник, и я очень рада тому, что первый центр открыл... Именно на нашей территории, то есть это Горске, следующие центры будут открываться в Харькове, Днепропетровске и в других городах, о которых я говорила. И хотела бы пожелать, чтобы у всех ребят была возможность посещать такие центры, чтобы они действительно чувствовали радость от каждого дня и, конечно же, были здоровы, счастливы и радовали своих родителей.